Всем привет! С вами снова я, Олеся, это мой канал. И сегодня мы будем снимать новогодний выпуск. Ну вы уже, наверное, догадались, потому что название новогодний выпуск на мне такая шапка и позади меня стоит йога. Я буду рассказывать сегодня, что я буду делать в новом году. Нет, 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 сначала заценить. Чехол. Красивый для телефона. Специально сняла. Я давно такое хотела. Ну, не буду от нашей темы оторваться. Итак, что я буду делать в новом году? Сейчас примерно где-то 12 часов утра. И вы, и если кто-нибудь посмотрит, вообще кто-нибудь, если посмотрит это видео, то он расскажет, наверное, друзьям, и все будут спрашивать, какого фига, почему ты не пошла в школу? Так вот объясню. Знаете, какое объяснение простое? Потому что мне лень. А мама, моя мамка уехала, а папа добрый. Итак, первое, когда наступят каникулы, я, я, наверное, я не знаю, что я сделаю, а каникулы наступят завтра. Правда, у всех, наверное, уже наступили. Но у меня нет. А мы завтра идем развлекаться всем классом. Итак, когда я приду со школы, с этой, всей этой фигни, я буду беситься. Сейчас я только отодвину ее Я боюсь еще, еще ее грохнуть. Что-то боюсь. Да. Все. Ну вот, второе. Я посижу в ВК. Третье. Я пойду гулять. Да. Четвертое. Я буду петь. Пятое. Пятое, да. Я поиграю в Майнкрафт по сети со своим другом. Да. Шестое. Я буду танцевать брейк-данс седьмое. Я устроил салют. Да. Салютик. Восьмое. Я научусь ходить на руках. Правда, я это умею, но буду стоять подольше. Девятое. Девятое я попрошу папу, чтобы он меня садил в радугу. И последнее, десятое. Я буду ждать Нового года. Но это я вам сказал, что я буду делать на каникулах. Но до Нового года еще далековато. Ну как далековато, но не сегодня же Новый год. И... Та-да-дам, <плакова> та-дам! я поеду к своей подруге. То-да-дам-то-дам! И буду там, наверное, снимать видос. то то та то И вот я думаю, что это все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Пожалуйста, подпишитесь на мой канал, ставьте лайки. И подписывайтесь на канал моей подруги. Ссылка будет в описании. Нет, не, не будет. В описании зайдите на мой, на какой, на который канал я подписалась и там вы, там вы увидите. Канал его называется Сабрина Ли. По английски. Подписывайтесь, ставьте лайки. Правда на ее канале нет видео, но все равно. Ой, ладно, надеюсь вам было весело. Всем спасибо за просмотр, с вами был я, Олеся. Подписывайся. Ставь лайки, я уже сто... с утра повторяю. Всем пока!